Многоквартирные дома, больничный комплекс и детский сад. Строительство объектов в Вилюйском районе осмотрел руководитель региона Айсен Николаев. 200 тысяч за любовь к работе. Педагоги из Якутии стали победителями всероссийского конкурса. Программирование и компьютерная графика. Кто может стать учеником IT-школы? В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Руководитель республики Айсен Николаев сегодня работает в Вилюйском районе. К этому часу он побывал в поселке Кысыл-Сыр, ознакомился с работой нескольких объектов, в том числе компании ЕТЭК. В городе Вилюйске Айсен Николаев осмотрел ряд строящихся объектов. Среди них многоквартирные дома, больничный комплекс и детский сад на 200 мест. В эти минуты в администрации района Николаев проводит совещание. Там обсуждают вопросы о социально-экономическом развитии Вилюйского района. Ожидается, что по итогам мероприятия между муниципальным образованием и компанией «Алмазы Анабара» будет подписано соглашение о сотрудничестве. Власти республики намерены сохранить льготы и компенсации для ветеранов труда, достигших возраста 50 лет для женщин и 55 для мужчин, постоянно проживающих на территории Якутии. Айсен Николаев внес на рассмотрение Государственного собрания Якутии законопроект о распространении действующих республиканских льгот для пенсионеров, женщин, достигших 50 лет и мужчин с 55. Напомним, ранее в своем телеобращении по вопросам изменений пенсионной системы Владимир Путин заявил, что региональные власти сами должны решить вопрос о сохранении действующих льгот. Проектом, внесенным Айсеном Николаевым в Илтумен, предлагается сохранить действующий механизм назначения мер социальной поддержки для ветеранов труда. Для нашего региона вопрос весьма актуален. Это подтверждают обращения, письма, вопросы от якутян, поступающие в нашу редакцию, в том числе и на горячую линию мессенджера WhatsApp. Участие Якутии в 4-м Восточном экономическом форуме обойдется бюджету республики в 34 миллиона рублей. Есть 3 основных блока участия. Первый – обсуждение вопроса создания арктической территории опережающего развития. Второй – инфраструктура в республике, а именно развитие транспортного коридора «Северный широтный путь». Ну а ключевым элементом транспортного пути должен стать мост через Лену. Третий блок – участия Якутии в рассмотрении национальных проектов. Они будут направлены на рост экономики и качества жизни россиян. Также планируют подписать целый ряд инвестсоглашений о сотрудничестве. На водоочистной станции и площадке Верхнемунского месторождения завершается этап пуска наладочных работ. Специалисты настраивают оборудование, которое будет отвечать за подачу воды, и берут пробы после ее очистки. Ирина Балкова продолжит. Корпус возведен, оборудование смонтировано. Водоочистная станция начала работу в пуско-наладочном режиме. В весенний период у нас закончены работы по гидроузлу, устройство ложа котлована, вся инфраструктура. В паводковый период котлован был заполнен, соответственно, водой. И, соответственно, по трубопроводам данная вода на сегодняшний день подается на водоочистные станции. Водоочистная станция, также у нас все строительно-монтажные работы завершены на сегодняшний день. Проведены испытания индивидуально, полностью все комплекса оборудования. На сегодняшний день ведется режимная наладка. Схема очистки, на первый взгляд, достаточно проста, но все же имеются свои особенности. С резервуара речной воды она попадает в приемную емкость, затем оттуда на станцию ВОЗ, где с помощью реагентов проходит первую стадию очистки. Затем насосами подается по 3-ступенчатой схеме в фильтры. Первая у нас ступень идет осветление, там песок, кварцевый песок. Вторая ступень тоже 3 фильтра у нас идет, ну, он такой более смягченный песок, тоже на очищение воды. Это вторая ступень, тоже осветляет. А третья ступень у нас получается, это завершающая финишная ступень. Здесь у нас уголь активированный. Далее она поступает в резервуар очищенной воды, после чего проходит ультрафиолетовое обеззараживание и затем поступает потребителю. А вот осадок складируется в определенный контейнер, после чего утилизируется. С аминарного сепаратора осадок подается у нас на обезвоживание. Обезвоживание у нас получается до 80%. Осадок у нас скидывается в контейнер, потом на утилизацию вывозится.
а та вода, которая очищена, у нас возвращается обратно. Да, и мы его перегоняем по новой. На водоочистной станции имеется современная лаборатория, оборудованная новейшей техникой. Совсем скоро объект будет сдан в эксплуатацию. А сейчас пока идет опробование оборудования и выявляются недочеты, чтобы в дальнейшем их устранить. Ирина Балкова, Денис Сиротин, телеканал «Алмазный край». В Алданском районе стартовал отопительный сезон. Какую подготовительную работу провели коммунальщики, знает Руслан Павлов. Вызывала опасения теплоцентраль АРМЗ, которая отапливает половину жилфонда города. Однако к началу отопительного сезона на 100% готовы 2 котла из 3. И этого, по мнению специалистов, будет достаточно на этапе вхождения в зиму. Готово не все, но для того, чтобы запуститься, готов у нас 3-й котел, 2-й котел. И сегодня мы днем закачиваем систему, запускаем сетевые насосы и в 9 часов вечера уже начинаем отопительный сезон. Впрочем, сразу нагреть жилфонд не удастся, так как наружная температура воздуха всего плюс 4 градуса. Влияет на процессы отношения населения. Чуть батареи потеплели, люди начинают сливать с них воду в надежде, что они станут горячее. Проблемы возникают еще, значит, с населением из-за слива теплоносителя. Это тоже как бы очень такой немаловажный факт, что тяжело котельной набирать температуру. Напомним, что подготовка к отопительному сезону и вхождение в него находится под контролем местных и республиканских структур и профильного министерства. Коммунальщики же, в свою очередь, обещают, что постараются выдержать обязательства и на протяжении отопительного периода не допустят сбоев в работе. Руслан Павлов, Алдан. 10 педагогов из Якутии стали победителями конкурса на получение денежного поощрения. Они получат по 200 тысяч рублей. Об этом сообщает пресс-служба Минобрнауки Якутии. Педагоги преподают по образовательным программам начального, основного и среднего общего образования. В списке учителя из всех 85 регионов России. В республике действуют 19 лесных пожаров грозового происхождения в Верхневилюйском, Верхоянском, Вилюйском, Жиганском, Нюрбинском и Устьянском районах. Там отсутствуют угрозы населенным пунктам и объектам экономики. Решением правительственной комиссии по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций их тушение приостановлено. Учебный год начался не только в общеобразовательных школах, но и в специализированных. IT-школа имени Алексея Илларионова снова открыла свои двери. Кто может стать учеником, знает Анастасия Кобызева. В этой школе нет математики, русского языка и биологии, программирования и компьютерная графика – основные предметы. Поступить в IT-школу можно с 7 класса. Особых требований нет. Главное – желание. 2 года у нас идет обучение, и за эти 2 года мы превращаем ребенка в начинающего специалиста, грубо говоря, который может после окончания учебы устраиваться на практику, на стажировку в компании. Первый выпуск – 72 человека. Интерес растет. В этом году из стен школы выйдут 103 будущих программиста. Мы каждому ребенку заводим сайт. Точнее, он сам себе делает его, на котором они выкладывают свои работы все. И просто это портфолио мы рассылаем по всем компаниям нашим, которые связаны с IT в Якутске. И они уже, отсматривая портфолио, делают выбор. Вот этого ребенка мы возьмем, этот интересен. И в конце концов они берут их на стажировку. Здесь все как в обычной школе. Доска, парты. Однако каждый учебный класс, здесь их 5, оборудован компьютерами. Каждый день ребята обучаются в 2 смены. Первая с 9 до 12, вторая с 3 до 6. Кирилл – выпускник IT-школы, работает над образовательным проектом, который состоит из нескольких сервисов. Он удобен для школьников и учителей. Один из сервисов, он называется Education кружки. В нем дети смогут просмотреть список подходящих им кружков по разным категориям и записываться в них. В свою очередь, владельцы кружков смогут отслеживать, кто к ним именно поступил, статистику и писать им отзывы. Выпускники стажируются в ведущих IT-компаниях Якутии – Синет, Майтона. 5 уже предложили работу. Несмотря на отдаленность от федерального центра, Якутии по силам превратиться в российскую столицу информационных технологий. Анастасия Кобызева, Григорий Охлопков, Якутск.
В Якутске вводятся школьные транспортные карты нового образца. Об этом сообщает администрация столицы республики. Отныне на ней будет содержаться информация о владельце, фамилия, имя, отчество, фотография учащегося и наименование образовательного учреждения. Таким образом, третьи лица не смогут воспользоваться ею для оплаты проезда, например, в случае утери. Отметим, что карта приобретается однократно за счет средств родителей ученика. Бесплатный проезд обеспечивается из городского бюджета. В России вступил в силу запрет контактной притравки охотничьих собак. Об этом сообщает пресс-служба Департамента ветеринарии республики. С 4 сентября тренировка охотничьих собак возможна только бесконтактным способом, а надзорные ведомства получают право контролировать этот вид деятельности. Ранее на притравочных станциях собак подготавливали для охоты с использованием диких животных. Они в ходе таких тренировок получали травмы и нередко погибали. Теперь дрессировка и подготовка собак возможны только в охотничьих угодьях и только способами, исключающими жестокое обращение с животными и причинение им вреда. Израильская художница создает скульптуры из соли Мертвого моря. В следующем году их покажут публике в Австрии, рассказывает Татьяна Громова. Эти сказочного вида скульптуры не так хрупкие, как кажутся на вид. Художница Сигалит Ландау создает их, опуская основу в Мертвое море, где жизнь невозможна, поскольку это, по сути, насыщенный минеральный раствор. Заготовки находятся под водой, пока не покроются солью, словно инеем. Например, эта балерина скрылась под таким слоем кристаллов, что весит около 200 килограммов. Чтобы извлечь ее на поверхность, нужен подъемный кран. Ландау создает эти скульптуры вот уже 15 лет. По ее словам, скорость кристаллизации зависит от температуры, а форма – от прихоти природы. Я живу здесь каждое лето, и это стало своего рода ритуалом. Идея пришла мне в голову случайно, но посмотрите, тут везде кристаллы, созданные естественным путем. Они возникли спонтанно, так что это взаимодействие между природой и искусством. В следующем году соляные скульптуры Ландау можно будет увидеть в Музее современного искусства Рупертинум в Зальцбурге. Виктор Ан завершил спортивную карьеру по семейным обстоятельствам и покидает Россию. Об этом заявил президент Союза конькобежцев России Алексей Кравцов. По его словам, причиной ухода Виктора Ана является желание семьи, чтобы их ребенок учился в Корее. Глава федерации добавил, что Союз конькобежцев благодарен Ану за вклад в развитие шорт-трека в России. Многократный олимпийский чемпион, кореец, несколько лет назад получил российское гражданство. Напомним, что Виктор Ан этим летом приезжал в Якутск и провел мастер-классы для конькобежцев и семинары для тренеров. На этом все. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.